ночь на большой четверг, как только стемнеет, в нашем лесу праздник начинается. Лесные духи выходят из деревьев, разжигают огромный волшебный костер, и до утра поют и танцуют вокруг него. Там обязательно будут и царица леса, и вещие, и Алтамзе, и воинственный карлик, хранитель сокровищ. А вот Ибруха вы среди них вряд ли увидите. Этот обжора будет носиться по лесу и выискивать себе добычу. С его ненасытной утробой он мог бы за один раз проглотить всех птиц и зверей. Да, туго бы им пришлось, если б не моя волшебная дубинка. О, вот он, Ибрух, легок на помине. Ко мне, мой быстроногий кабан. Надо предупредить об опасности всех обитателей леса. Вставай, Соня, когда-нибудь ты все-таки станешь добычей Ибрука. Эй, пчелы! Ибрух вот-вот настигнет оленя, спасите его! Умницы! Жальте его все вместе! Хорошо! Назад по свету разошлись три брата. Каждый из них должен был изучить какое-то ремесло. И вот сегодня они встречаются. Все помнят. Тот из нас, кто в своем ремесле стал непревзойденным мастером, забирает по праву этот ключ и наследует отцовский дом. Это, брат, мы еще успеем решить. А сейчас хорошо бы позаботиться о ночлеге, а то что-то совсем сил нет. Я избавляю от головной боли.
А я набываю приятные сновидения. От моего сока глаза становятся зоркими, как орла. Но я еще не созрел. Ты подрасти. Ах, если бы люди нас понимали. Я придаю людям силу, вселяю в них бодрость. Сразу видно, этот человек свое дело знает. Интересно, а как там Ибрух? С пчелами шутки плохи? Ибрух! Я думал, что ты давно в долине Кандрии. Разве ты забыл, что сегодня большой праздник? А? Там будут лесные дивы. Веселье скоро начнется. Какой сейчас может быть для меня праздник? Живот сводит от голода. А почему ты не там? Все меня выслеживаешь, вредный старик. Как будто мне больше нечего делать. У меня волшебная дубинка пропала куда-то. Ну да, не может быть. Но ничего. На рассвете соберу зверей и птиц. Они отыщут. Выходит, до рассвета ты мне помешать не в силах. Я успею слазь поохотиться. Времени у меня хватит. И начну из твоего поганого кабана. Ой! Рано обрадовался разбойник ты этакий! Опять я тебя одурачил! На, брат, выпей. Сразу сил прибавится. Вода тут не поможет. Мне бы поспать немного. А это не вода. Это эликсир бодрости. Откуда у меня столько сил взялось? Мне кажется, я могу сейчас горы свернуть. 12 лет для меня даром не прошли. Я постигал тайны врачевания и добился успеха. На, брат, не бойся, выпей. Не пожалеешь? Была, не была. Что это? Да ты действительно кудесник. Даже работать захотелось. Позор. Мой брат и в таком рванье ходит. Раздевайся. Снимай. Пошевеливайся. Так. Так. Ты в уме? И я за эти годы кое-чему научился. Ну-ка, примерь. Такую рубашку и царю носить не стыдно. Чего уставился? Застегивай быстрей. Так-то, братья,
Перед вами самый лучший портной во всем свете. Верите? А? Ой. И все-таки где мы будем ночевать? Неужели в этом лесу? Влезу на скалу. Может быть, оттуда увижу что-нибудь похожее на жилье. Не влезешь. Очень высоко. Видишь дерево? Оно мне поможет. Нашел время ерундой заниматься. Волки! Чего он орет? Волков отпугивает. Кричи, брат, кричи. Громче, громче. Пожалуйста, могу замолчать. Пусть нас всех волки сожрут. Мужчина унижает страх. К тому же он плохой попутчик. Ты вернулся гол, как сокол, беднее полевой мыши. Поэтому так рассуждаешь. Конечно, чего тебе бояться? Насчет полевой мыши это еще бабушка надвое сказала. Посмотрим, как ты запоешь, когда я получу отцовский дом. Ишь ты, как быстро все решил. Покажи сначала, на что ты способен. С удовольствием. В плотницком ремесле равных мне нет. Идемте, на поляне костер полыхает, тут недалеко. О, этот костер разожгли духи в долине Кандрии. Пламя до неба, может, сам царь свадьбу справляет. Да, ляпнул ты, брат. Бедный царь не мог для этого лучшего места подыскать. Зачем я вас послушался? Храбрецы нашлись, в дремучем лесу встречу назначили. Хватит, мы, пошли. Оставь меня в покое. С вами обязательно в беду попадешь. Вставай, вставай. Еще Гиппократ учил. Нельзя долго сидеть, кровь застаивается. Здоровье в движении. Идем? Не пойду. Чего я с ними связался? Увижу ли тебя еще, отчий дом? Волки, подайте голос. И сегодня в долине Кандрии должно что-то произойти! Говори, Ахипинтре. Сюда идут 3 человека. Они вот-вот будут здесь, в долине. Недобрые вести ты принес. Я приказываю. Тревоги до поры до времени не поднимать. Пусть мои подданные веселятся. Слушаюсь и повинуюсь. Прости, царица, я должен быть возле своих сокровищ. К долине бегут люди.
Смотри в оба, как только они появятся, подашь нам знак. Приветствую вас! Шелестите потихоньку! Пью за ваше здоровье! Спасибо! Привет, дорогой! Вот ты! Ух, тихо! Я дедушка Чибирка! Дедушка Чибирка! А ну-ка, ответьте! Кто в нашем лесу сильнее всех? Ибру! Интересно, а почему вы так решили? Видишь, Камень, Ибрук может скатить его в гору, а когда он покатится назад, остановить его лбом и забросить обратно. Правильно. Вот как? Давайте мы попробуем. Не получится. Странный. Что-то людей поблизости не видно. Это проделки черта, не иначе. Твои нечистые силы, разгинь. Ты путаешь. Черт тут ни при чем, он огня боится. Не трусь, братец. Двум смертям не бывать, одной не миновать. Зачем тебе костер не нравится? Плохо светит или не греет? Да в том-то и дело, что светит и греет уж слишком хорошо. Хорошенькая царская свадьба. Потерпи, брат. Будут тебе и свадьба, и крестины. Ладно. Давайте подкрепимся. Долго ты будешь стоять? Располагайся. Заночуем здесь. И отпусти, наконец, своего петуха. Ах ты, красавец. Давно по тебе нож плачет. Не шути, я берегу его, как зеницу ока. А ты нож плачет. Что в нем ценного? Лучше взять да поджарить. Я тебе дам поджарить. Умник выискался. Он меня по утрам будет. Помогает работу вовремя начинать. Ладно, не горячись. Пойду дров нарублю. Человек с топором идет. Топор у него острый. Этой ночью многие из нас погибнут. Какой безжалостный. Вот и конец мне. Не пускайте его. Задержите.
появилась. Оставь их. Лучше сруби меня. Я уж достаточно пожил. Не трогай меня, человек. Сам подумай, что будут клевать птицы долгой зимой. Царица, недобрый человек пришел к нам в лес. Он рубит все, что попадается под руку. Не щадит никого. Ибрух и Очепинтре, позовите ко мне. Очепинтре, Ибрух! Очепинтре, Ибрух! Очепинтре, Ибрух! Очепинтре, Ибрух! Что прикажешь, царица? Я голоден. Очепинтре, ты благороден. Очепинтре, ты прекрасен. Позволь мне поохотиться немного. Есть уж больно хочется. Нет, ты, Ибрух, до новолуния ты не получишь даже кроличьего хвоста. Он в один день сожрал все, что ему полагалось на месяц. Жестокие люди появились в нашем лесу. У них есть уши, но они нас не слышат. У них есть глаза, но они нас не видят. Лесу грозит опасность. Я их так напугаю, что они сюда больше носа не сунут. Не горячись, Очепинтре. Сегодня они убегут, может быть. А завтра все равно вернутся и примутся за свое. Только прикажи, повелительница, я с ними расправлюсь. Нет, Ибрух, мы не убийцы. Раньше, когда у людей не было топора, они не убивали деревья. Чтобы развести костер, они собирали только сучьи, сухие ветки. Ты это помнишь? Сколько же лет нашей красавице, а? Ты рассуждаешь верно, Ялтамзе. Топор у них нужно выкупить. Пожалуйста, я не против, но за разумную цену. Сколько бы они ни запросили, ты им заплатишь. Мне здесь даже нравится. А тебе? Ну уж нет. Я ни на секунду не забываю, что мы в дремучем лесу, а вокруг бродят голодные волки. Ты, смотри. Дрова горят, горят и все не сгорают. Ну и что в этом особенного? Просто хорошие дрова. Нет, братец мой, тут чем-то другим пахнет. Уж поверь моему опыту, костер полыхает не просто так. Я с самого начала говорил, что это подозрительно. Что я слышу, брат? Откуда в тебе такие предрассудки? Я провел много ночей за изучением древних книг. Нет костра, который не угасает. И этот тоже не исключение, можешь мне поверить. Черт бы тебя забрал. Наверное, сон плохой приснился. Давай спать. Скорее ночь пройдет. Все-таки мне как-то не по себе. Того и гляди, сердце от страха разорвется. Тут, наверное, полно диких зверей. Нужно спать по очереди. А, ты тоже боишься? Мне бояться не пристало. А осторожность не повредит? До первых петухов я посторожу. А спать на сырой земле опасно. Да?
Что ты делаешь? Тащи побольше веток. До первых петухов, пожалуй, успею. Золотые руки, ничего не скажешь. Будет мягко и сухо. Что ты там возишься? Да вот душистую коноплю нашел. Если ее семя размельчить и посыпать на уста спящего, тот все свои тайны выболтает. Размельчил? Да нет, брат. Сначала семя нужно высушить на солнышке. О, слава богу. Настоящее диво. Ты кто? Отче Пинтре, пастырь диких зверей. Ты что, боишься меня? Еще неизвестно, кто кого боится. Перестань. Зачем ты паром замахнулся? Да ты что, шуток не понимаешь? Перестань, давай помиримся. Давай. Стоит как живая. Убери руки. Любуйся издали. Неужели... Сам сделал. А как ты думал, почтенный? Или, по-твоему, она с неба свалилась? Не очень-то воображать. Если бы у меня был топор, я бы тоже сумел. Ну и ляпнул, вреда не завирайся. А ты обменяй свой топор. Тогда узнаешь, вру я или нет. А что у тебя есть, кроме этой дубинки? Золото? Червонное. Подожди, не торопись. У меня золота много, а ума все же побольше. За твой топор могу заплатить золотом, могу умным советом. Ты что замолк? Золото берешь или совет? На кой черт мне твой совет?
Надоело быть бедным, как полевая мышь, давай золото. За мной! Ну, если этот кряка, страж сокровищ, не зартачится, считайте, топор наш. Дело сделано. А вот и Алтамзе меня беспокоит. Наверняка она захочет меня отомстить за то, что я намекнул на ее древний возраст. Ох, эти женщины! Ни одна травинка, ни один цветок не должны меня слышать. А то Ачипинтер обо всем узнает. Ты говоришь. А ну тебя. Подожди, видишь? На рассвете, когда петух прокричит в третий раз, подойди к волшебному костру и произнеси желание. И все, что ты попросишь в эту ночь, исполнится. А, ну все, Ачипинтер, держись. А не врешь, это правда? Но запомни, костер может выполнить только одно единственное желание. Эх, скорее бы наступил рассвет. Куда бежишь, я еще не договорила. Так договаривай, чего тянешь? После того, как ты произнесешь свое желание вслух, кто-то должен сказать аминь. Так скажи, это ты? Нет, красавец мой, я не могу. Повелительница меня не простит. Найди кого-нибудь другого. Спрячемся. Жди меня здесь. Я мигом. Хранителю лесных сокровищ мой низкий поклон. По-моему, мы сегодня уже встречались. Чего тебе? Ты что, забыл? Ведь царица велела купить топор. Как ты с ним сговорился? Вес на вес. Покрикнуля! Дорого! Дорого! Равнять золото и железо! Ты царицу хочешь ослушаться? Она, кажется, велела столько заплатить, сколько запросят. Ты человек ненадежный. Для тебя с золотом расстаться. Ну, шустрый, ты все испортишь. А тебе я не доверяю. Ты готов отдать лишнее, чтобы у меня насадить. Здесь будем взвешивать. Знаешь что? Ты мне только мешаешь. Залезай сюда и сиди до поры до времени. Как только он уйдет, выпущу тебя. Не соглашайся. Не соглашайся. Не надо, дело твое. Передай царице, что я умываю руки. Давай взвешивать топор.
Как взвешивать, с топорищем или без него? Разберешь с топорищем, с ним и взвешивай. Скорее забирай и уходи. Расположение звезд вот-вот изменится не в твою пользу. Подбавь, золотишко, такой топор большего стоит. Старичок мой любезный, ты один как перст, да и в летах уже. Зачем тебе столько золота, драгоценностей? В лесу с ними одни хлопоты, отдай их мне, я по гроб жизни буду тебе благодарен. Идет? Выпустите меня! Ограбители! Выпустите меня! Что это? Выпустите меня! А ну дай. Обокрали. Давай, ну, говорю. Выпустите, выпустите. Вон отсюда! Скукарекался. Вставай. Твой черед караулить. Дьявол, позери глаза. Это же я сам выстругал. Она из дерева. Нет, до утра я не доживу. Ух ты, какой же у меня брат умелец. Но если он смог сотворить такую красавицу, неужели я не сумею нарядить ее так, как подобает? В моем искусстве мне равных нет. Одену ее как царевну. Изящное платье делает женщину еще более красивой. Пусть братья увидят, что и я за 12 лет в совершенстве овладел своим ремеслом. Зла я тебе не причиню. Ой.
Господи! Ну, шкура медведя, горностай, песцы, лиса. Господи, что же это? Откуда такое богатство? Стой, куда? Не убивай меня, не убивай, не надо. Я не сделал ничего плохого, правда. Отпусти меня. Помолчи. Ради бога. Я сделаю тебя богатым. Забирай все эти шкуры. Все забирай. На. На, теперь. Слушай меня. Я доверю тебе один секрет. Но о нем не должны знать ни одна травинка, ни один цветок. Согласен? Согласен. Когда петух прокукарекает в третий раз, лесной человек подойдет к костру и крикнет: пусть волшебная дубинка Чипинтри превратится в простую палку. Я скажу аминь и стану богатым человеком. Слушай, сколько хочешь, это ничего не изменит. Как будто вы что-то можете понимать. Даже смешно. Слышали, что он сказал? Ты залечивай свою рану, а Чипинтра мы сообщим. Чипинтра, Иброху известна тайна волшебного костра. Он договорился с человеком. О чем? Твоя волшебная дубинка ему поперек горла. Он хочет... чтобы она потеряла силу. Да, ты угадал. Жаркое ему обеспечено. Пусть заготавливает дрова. К чему его разочаровывать? Видать, деревня где-то рядом. А тебе бы все дрыгнуть, чтоб шакал тебя сожрал. Просыпайся! Кукарекай! Кукарекай! Ну! Прокричал петух? Да. Мой черед караулить. Ложись, отдыхай. Сириус еще не прошел и половину пути, а петух уже пропел во второй раз. Действительно, заколдованная ночь. Жжет. Значит, мне это не снится. Послушай, девушка, чья ты? Как ты сюда попала? Приветствую тебя. Красавицам всегда была присуща надменность, но чрезмерная гордыня тоже не украшает.
Поведай, какое несчастье привело тебя в этот лес одну глубокой ночью. Поведай мне свое горе, и я постараюсь помочь тебе. Ну и дурака я свалял. Ай да братья у меня. Я тебя принял за живую. Если они смогли так искусно сотворить тебя, неужели лекарь и кудесник, подобный мне, не вдохнет в тебя жизнь? Вспомним, что говорили древние. Человек состоит из радости и печали, из смеха и слез. Сначала для радости настойка из плодов дерева, посаженного в детстве. Потом для печали пыль из заброшенного дома. Размельченный жемчуг добавляется для слез. И для смеха косточки красного винограда, высушенные на солнце. Ну, и третий раз. Пусть дубинка Чипинтры станет простой палкой и утратит свою волшебную силу раз и навсегда. Аминь! Мои! Мои меха! Все богатство мое! Мои меха! Мое богатство! Эй! Ачипинтра! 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 Вот он я! На кого ты похож? Где твоя одежда и почему ты голый? Хорошая у тебя свинья, верно? Вот. Она и мне нравится, особенно для первого завтрака. Ой! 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 Оживает. Выходит, я не напрасно учился своему ремеслу. А? Нет, привиделось. Мне очень хотелось, чтобы она ожила, вот и показалось. Я не верю, что долгие бессонные ночи прошли для меня бесследно. Неужели братья меня превзошли? В чем я ошибся? Если трудолюбивый человек чего-то искренне пожелает, то обязательно добьется. Да, я трудолюбивый, но, может быть, не совсем искренний. Пожалуй. Стоит только подумать об отцовском наследстве. Все из рук валится. Если ты хочешь совершить что-то великое, отбрось все, все суетные мысли, и до конца отдайся любимому делу. Человек искренне трудолюбивый, если замыслит что-то совершить, своего добьется.
Обязательно добьется. Непременно добьется. Свете счастливее человека, чем мастер, успешно завершивший свою работу. Ты мне напоминаешь, красавица. Так ведь это я тебя сотворил. Не спеши с выводами, братец. Тут еще кое-кто свое мастерство показал. Что ты мне сказки рассказываешь? Пока вы храпели, я изваял это чудо. Зачем ты ее оживил? Нормально ее трудно назвать. Почему? Нельзя. Но ведь волшебный костер еще не погас. Значит, это ее освободил я из-под камня. Thank you.
как же я? Не бойся. Оставайся с нами. Я сошью тебе много красивых платьев. Она хочет обратно к своим братьям и сестрам. Это я во всем виноват. Я опять хочу быть деревом. Аминь. Удивительной была ночь, колдовская. Вы понимаете, что мы из дерева сотворили живую девушку? Приветствую вас. Мое почтение. Природа открыла вам свои тайны. Это редчайший случай, потому что такой чести удостаиваются только большие мастера. Значит, вы ими стали? Поздравляю вас. Держи. Я знаю, ты больше не будешь убивать деревья. Забыл. Совсем забыл. Мог он вывихнул. Я ничего не смог сделать. Может, поглядишь, а? Почему он в таких лохмотьях? А Чапинтра, пастор зверей. Жадность меня одолела. Так ослепило золото, что чуть было топора своего не лишился. А я-то хорош. Платье так с одним рукавом и осталось. Погнался за чужим богатством, вот и забыл все на свете. Золотые руки, вот наше богатство. Вместе мы совершим невозможное. Пусть он хранится у тебя. Ровно через год, в канун Большого Четверга, лесные мухи опять соберутся на свой праздник. И опять они будут танцевать, веселиться до утра. А сегодня волшебная ночь уже закончилась. И настала пора прощаться.